жар идет конкретный. Сейчас пускай грань будет, и на грани уже буду делать колбаску себе. Сырые, поэтому и трещит. Некоторые сухие, некоторые сырые. Так. Пончик. Укрытие из пончика сделал. Как раз оно в костре находится. Так что это нормально. Так, косячек у меня хороший получился. Грань будет хорошая. Слышите, как дождь идет? Думаю, вам видно. Дождик. Кайф. Классно. Там дождь. А у меня здесь сухо и тепло. Укрытие. Так, ну что, пока что выключаюсь. Кому понравилось мое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. А с вами была Багира, и до новых встреч, до новых видео. Всем удачи, пока-пока.